Валентин Лукша, Жито и Василек. В добрый сгодзи Василек и Жито На солнечной земле сдавна жили. Спознали щедрые радости небыто, Их не могши моей водой разлить. Хоть выпадало тяжкости немало, Али никто их дружбы не сломал. От спиркой квитку Жито заслоняло, А Василек беду от Жито гнал. Конь и корова пока что только колостья с Васильком — и их тады одразу кветка покарая болем, Не открутиться от лихой беды. Хоть жито с васильком, Еши не устане Отвести ни залевы, ни сухмень. Завжды лагоды усмехаться стане, Им каждый новый жить дайный день. А человек огнал за усёды голод, На образ луги, болоты и лесы, На вотча золотенький трапил колос, У диаментах ранешней росы. Пока штавал на зубьем юн диво Прожмурился, почухал бороду. Не хлеб надею, день наступный верный, Перемагу И гора, и горы, и беду. И колосы сбирал с ног старанно, Ты, человек крупливый над рукой. Хоть хоть руки до да крови поранил, Колючками огнистых и стихов. А Соней, как крыляя день по День День паутинкой першую тремтить, И кветка притулилась до друга, И без его не жить. Повольно порцовитая стогодье, Вековечный выры тули, А жито за сихом, живут у Как Як давние суседи на земли.